Существует такая категория граждан, представители которой должны сделать совершенно практические выводы после убийства Пригожина. Это все те, кто Путина окружает, те, кого принято называть политическими элитами. Высшая бюрократия и богатейшие бизнесмены страны. Ведь с 23 августа правила изменились. Теперь они живут совсем в другом режиме. Не в том, который строили, и не в том, где привыкли успешно обогащаться. Стоит задуматься о том, чем это политическое убийство отличается от всех прочих политических убийств в биографии Путина. Оно отличается не только тем, что убили своего, но и тем, что мы не видим главного, самозабвенного отрицалого. В каждом предыдущем случае, начиная с Политковской и Литвиненко и заканчивая Скрипалями и Навальным, мы видели одно и то же – мощную и централизованную кампанию отмазывания. Мы видели вброс миллиона версий, одна безумнее другой, которые должны были работать как тепловые ловушки, размывать общественную дискуссию. Мол, во-первых, Навального никто не травил, во-вторых, у него сахар упал, в-третьих, он отравился самогоном, в-четвертых, это дело рук западных спецслужб, в-пятых, его отравила Мария Певчих. Мы видели массу экспертов, которые рассуждали о двух вещах. О том, до какой степени эта смерть невыгодна Путину, и о том, что будь она Путину выгодна, то сделали бы все иначе и уж тогда точно убили бы. Всякий раз перед нами возникал водопад сложно сочлененного вранья, в котором любой человек, не обладающий особым скиллом работы с информацией, тонул и уже никогда не всплывал. Ведь и Боинг MH17 никто не сбивал, но сбили украинцы, причем истребителем, хотя может быть и буком, но точно не нашим. А может быть и нашим, но не мы. На этом моменте у большинства людей мозг переходит в защитный режим, активирует нейтральную и понятную установку. Всей правды мы никогда не узнаем. Насколько бы очевидной ни была причастность российских властей к очередной трагедии, они всегда старались отбрехаться. Причем шли в этом деле до конца. Даже на полном серьезе строили макет Боинга MH17 и производили там какие-то вздорные реконструкции. Путин не в первый раз убивает людей и не в первый раз делает это массово. Но до сегодняшнего дня российское государство хотя бы понимало, что это надо скрывать, что надо врать и продумывать вранье, вкладывать в него много ресурсов. Российское государство в принципе понимало, что политические убийства – это не ок. Но не в этот раз. Возьмем эфир того же Соловьева с Сатановским. Да, они разгоняют версию о роли той же Марии Певчих как организатора, но сами же над этой версией немедленно и ржут от души. Никто с пеной у рта не бегает, и никто не говорит, это точно не Путин. Не отрабатывается никакая внятная методичка. Кажется, что не просто все понимают, но что самого Путина это полностью устраивает. Впервые никто не усердствует в отбрюхивании. Впервые версии, опубликованные в ведущих западных СМИ, не особо отличаются от оценок в Z-каналах. И такое положение должно пугать всех, кто находится вокруг Путина, кто служит Путину, кто служит в его армии и в спецслужбах. Потому что то, что случилось с Пригожиным, это не просто одно из политических убийств. Это нормализация политических убийств. Первое демонстративное политическое убийство. Первый демонстративный теракт. Его не скрывают. Причем не скрывают нарочно. Смысл не в том, чтобы отправить на тот свет Пригожина. Смысл в том, чтобы всем показать. Да, мы так делаем. Теперь так работает. Теперь каждый, кто проявит нелояльность или кого мы посчитаем недостаточно лояльным, должен быть готов к публичной и показательной казни. Поклонники готических шпилей с новичком во флаконе от духов, всякие хитромудрые операции – это все в прошлом. Теперь мы будем убивать при первой возможности и даже не подумаем тут что-то скрывать вообще. Совсем наоборот. Каждая жертва должна быть угрозой всем остальным. Все остальные не должны вдруг подумать, что жертва перепила самогона в Кафтанчиково. Отныне это будет взрыв, который заметят все. Даже в выступлении самого Путина не будет никаких воплей о нацистских прихвостнях, подло убивших героя России. Будет максимально двусмысленный спич, кратко сводящийся к тому, что пацан к успеху шел, но не фартануло. Помер почему-то, следователи разберутся. Нельзя не понимать очень простого правила. Нормализация практики ведет к частому ее применению. Теперь путинское государство не видит проблемы в политическом убийстве, а совсем наоборот. Оно считает, что политическое убийство несет функцию не столько убить того, кого собирались, сколько дисциплинировать систему, показать, кто в доме хозяин. Автократии во многом держатся на важном элементе – на страхе неопределенности. На том, что элиты понимают,
При текущем положении вещей у них есть дворцы, яхты, власть, социальный статус. Насколько бы ни ухудшилась ситуация в стране, они на вершине пищевой цепочки. Они в любом случае выигрывают. Возможно, выигрывают меньше, чем раньше. Возможно, их жизнь становится опасней. Но любые перемены в руководстве страны – это лотерея, в которой они скорее проиграют, чем выиграют. Сейчас-то они наверху, а там поди знай. Элиты по определению консервативны всегда и везде. Потому что никто не заинтересован менять правила, по которым он все время выигрывает. Но теперь правила изменились, и это объявлено довольно публично. Нелояльность, реальная или мнимая, карается смертью. На этом месте представим себе сугубо гипотетическую ситуацию. 22 августа каким-то чудесным образом, прилетом волшебника в голубом вертолете, Путин исчезает. Более того, случается самое страшное. Безо всяких промежуточных звеньев в лице Собянина или Мишустина к власти сразу приходит самая либеральная оппозиция. Тут же возникает некое переходное правительство, которое прям сразу возглавляет Алексей Навальный. Что самое страшное могло бы произойти в этот момент с Евгением Пригожиным? В этой фантастической реальности самое страшное для него было бы оказаться в СИЗО. Потом в суде, где он получил бы максимальную санкцию, предусмотренную российским законодательством – пожизненное лишение свободы. В худшем для себя варианте Пригожин сейчас сидел бы за решеткой, но был бы жив. Даже Пригожин, человек, на котором висит целый список военных и общеуголовных преступлений, одно перечисление которых затянуло бы процесс на годы, даже он выиграл бы от радикальных перемен. Ведь он бы сохранил главное – свою жизнь. А потом прошло бы лет 15, Пригожину было бы уже 77, срок отбывал бы уже пожилой человек с дурным состоянием здоровья. В тюрьме бы он не умер, потому что тюрьмы при такой власти были бы совсем другими, не такими, как сейчас. И, глядишь бы, может, и встретил бы он последние дни свои не за двойной решеткой, а во вполне комфортабельной лечебнице. И это мы говорим про самого главного упыря и при самом резком сценарии смены власти. Это повод задуматься всем, на ком не висит столь тяжких преступлений. По мере возрастания паранойи Владимира Путина практика открытых политических убийств не станет менее распространенной, только более. Диктатор, который чувствует, как почва из-под ног у него уходит, который уже пережил попытку мятежа, это страшное совершенно дело. Как выглядит нынешняя стабильность? Над каждым нависло даже не уголовное дело, над каждым нависла настоящая расправа. Можно себе продать такую идею. Черт с ними, с санкциями, черт с ним, что я лишился всех своих активов в развитых странах, но у меня все еще есть дворец в Подмосковье, пентхаус в Эмиратах и левый счет на Сейшелах. Там лежит пара сотен миллионов на старость, и с этим добром я как-нибудь уж войну переживу. Вообще все переживу. А вот если Путин сменится, то бог весть, что со мной тогда будет. Лучше синица в руках, чем черт знает что в будущем. Но сейчас-то не такой выбор предлагается. Сейчас стабильность – это не просто спокойно сидеть и над златом чахнуть. Сейчас стабильность – это шанс помереть в любой момент. Откуда вам знать, когда и по какой причине Владимир Путин отдаст приказ вас замочить? Откуда вам знать, какую стройную легенду вашего предательства принесут ему в красной папочке? Не с кем оставить. Если у вас есть дети, вам прекрасно знакома эта проблема. Конечно, кто-то может позволить себе няню, кто-то частный детский сад. Но что если вы бежали от войны в другую страну, и вам не хватает денег даже на жилье, а при этом приходится искать работу, учить язык и решать бытовые вопросы? Куда деть ребенка? Эту проблему украинских беженцев в Таллине решает досуговый центр для детей из Украины «Ого-го». Проект появился на пароме для временного размещения беженцев, который стоял в порту Таллина до мая этого года. С июня, когда паром расселили, команда переехала в отдельное помещение уже на суше. За год на отдельных мероприятиях и на постоянной основе центр принял более 400 детей из Украины. В центре проходят регулярные занятия по робототехнике, шахматам и творчеству. Дети учат английский и скоро еще и эстонский будут язык учить. Они также знакомятся с культурой Эстонии, посещая экскурсии. Дети дошкольного возраста проходят подготовку к школе. Проект также создает рабочие места для беженцев. Украинские воспитатели, педагоги и логопеды, не владеющие эстонским, могут заниматься с детьми на родном языке и получать зарплату. При этом в центре работают и россияне, волонтеры и руководитель проекта как раз из России. Сейчас досуговый центр «Ого-го» работает в 5-дневном формате, а с сентября будет работать ежедневно, чтобы школьники могли совмещать кружки и школу. Вы можете поддержать проект, оставив пожертвование на комфортную вам сумму. Например, на 15 евро.
Столько стоит один день одного ребенка в досуговом центре. 300 евро – это месяц пребывания одного ребенка. А целый месяц работы всего центра стоит чуть больше 10 тысяч евро. Ссылку на форму для пожертвований я оставил в описании. Если вы хотите сделать крупное пожертвование, то в описании я также оставил телеграм-директора этого фонда. Мы уже говорили, что перемены в России, скорее всего, пройдут в виде планового бюрократического переворота. Когда старые элиты останутся плюс-минус при своих, но им придется чем-то делиться. Властным ресурсом в первую очередь. У тех, с кем придется делиться, в тот момент времени не будет ничего похожего на силовой ресурс, чтобы хоть кого-то репрессировать. Понятное дело, что людей типа Владимира Соловьева, Сергея Шойгу, высших силовиков и всех, кто непосредственно принимал решение о вторжении в Украину, и это решение реализовывал, кто разжигал кровавую ненависть, кто совершал военные преступления, всех этих людей придется судить. Опять же, не всех, кто служил в армии в этот момент, а только тех, кто совершал кровавые преступления или был на верхушке. Иначе просто сложно будет договориться с США и Европой, иначе сложно будет рассчитывать на снятие санкций, да и вообще иначе нельзя. Но это будут десятки, даже не сотни людей. Это будут те, кому хватило глупости эти военные преступления совершать прямо в прямом эфире. Но даже этим людям в нынешних условиях такой исход видится не таким уж и плохим. Любой исход лучше, чем оказаться в сюжете с летящими на землю обломками самолета и фрагментами тел. Что говорить про всю ту объединенную бюрократию, которая в любой момент вообще может сказать: вот у нас был диктатор принуждал нас выполнять свои задачи, а кто диктатора не слушался и бунтовал, тот быстро умирал. Мы тут совершенно ни при чем. Ведь ни у кого не будет сомнений, что диктатор действительно убивал. Владимир Путин сейчас, наверное, единственный глава большой страны, который является первым подозреваемым в любом политическом убийстве на территории этой страны, при котором ведущие западные политики, вплоть до президента Соединенных Штатов, могут говорить и вовсе без намеков. Ну да, кажись, он грохнул гражданский самолет. Путинские элиты, конечно же, не жертвы режима, они его полноценные соавторы. Но чем больше Путин сходит с ума, чем более явными становятся его кровавые выходки, тем проще себя жертвами выставить, тем проще свалить всю вину на одного человека, а в случае перемен более-менее спокойно жить дальше. В некотором роде абсолютно вся высшая номенклатура и крупнейший бизнес сейчас находится в положении Пригожина 24 июня. Можно попробовать дойти до Москвы и взять власть, вполне вероятно, погибнув в процессе. А можно остановиться на полпути и договориться. Решить, что если Путин не убил сразу, то не убьет вовсе. Что можно просто жить прежней жизнью. Во втором варианте ты погибнешь с вероятностью в 100%. Можно попробовать сместить неадекватного лидера. Это очень опасно. А мы, во-первых, говорим о людях, которые уж чем-чем, но храбростью не отличаются. А во-вторых, уж точно не готовы оказаться в том будущем, которое в случае успеха непредсказуемо. Но даже если все пойдет совсем плохо, даже если российские элиты везде провалятся и попадут в наихудший вариант будущего, он будет все равно гораздо лучше, чем настоящее. Любой вариант лучше, чем введение в политическую культуру традиции публичных казней. Мы же знаем, как это работает. Сегодня Пригожин взрывается в самолете за неудачный бунт, а завтра Игорь Сечин в результате конфликта с федеральным министром отправит того не в колонию, а прямиком на тот свет. Или сам Игорь Сечин туда по какой-то причине отправится, потому что Путин посчитал, что он не очень-то лоялен. Мы много раз видели, как любая политическая практика, которую Путин придумывает для себя, очень быстро расползается. Когда он вешает на стену ружье для расправы со своими персональными врагами, это ружье очень быстро начинают одалживать все, кому не лень, для решения уже своих проблем. Все, кто находится вокруг Путина, кто был ему лоялен четверть века, должны уяснить себе вот что. Они уже проиграли. Не войну с Украиной, на нее всем плюс-минус пофиг. Они уже проиграли тот режим, который строили. Это теперь другой режим. Это больше не режим, который стоит на полицейском насилии, на подконтрольных судах и чекистских провокациях. Это режим, где политический диалог идет посредством террористических актов, причем демонстративных. Больше нет варианта где-то залезть под корягу и переждать там до лучших времен. Лучших времен уже не будет. Разговор уже не идет о том, как в этом режиме сохранить свободу и собственность. В войне всех против всех совсем другие ставки. Ставки ценой в жизнь. Да, возможно, перемены принесут некоторый ущерб. Может быть, потеряется часть денег. Но последствия эти, даже в худшей своей вариации, не сравнятся с тем ужасом, в который вы погрузились сейчас,
И тем более, в которые можете погрузиться буквально в ближайший год. У вас, у всех, на ком Владимир Путин держится, неважно, носите ли вы погоны или американскую валюту чемоданами, отныне не стоит выбор между более или менее благополучной жизнью. У вас стоит выбор между длинной жизнью и короткой. Замена Путина на любого другого человека и прекращение войны продолжительность ваших дней увеличивают. Причем при любом раскладе и кем бы вы ни были. Сохранение же Путина, постепенное скатывание страны в кровавую войну кланов, подогреваемую путинской паранойей, однозначно приближает вас к могиле. Ведь на каждого человека с кувалдой найдется человек с бомбой, а на каждого человека с бомбой – человек с зенитно-ракетным комплексом. До завтра.